Харе Кришна, дорогие преданные. Природа милости бесконечная. Это, знаете, это как вот про Шримад Бхагаватам говорят, как он как леденец. Шримад Бхагаватам сам про себя говорит, что он как леденец. С какой стороны его не кусай, с той стороны, с любой стороны он сладкий. И точно так же милость сама по себе, она очень нектарная, она очень сладкая. И сравниваются храмы, это как посольство духовного мира. Шрила Прабхупада говорит, что это вайкунтхи храмы. И в храме, все вот соткано из милости. Что бы мы ни получали в храме, это все милость. Нравится нам это, не нравится, это просто гуна материальной природы. Нравится, это гуна благости. Не нравится, это гуна невежества. Вот. Но на самом деле все милость. Поэтому мы приходим сюда не для того, чтобы устроиться в этом материальном мире, а использовать бхакти и деви как служанку, чтобы она все, так знаете, все красиво сделала в этом мире для нас, и чтобы мы наслаждались в этом мире. Нет, мы сюда приходим для того, чтобы освободиться из оков этого материального мира. Но этого мало. Изучая дальше природу милости, мы понимаем, что, получая милость, нужно милостью делиться. И если мы вернемся в духовный мир одни или без никого-то, тогда Джай Виджай сделал так, скажет: так, говорит, а что ты один? Ты кого-то забыл. Похоже, ты кого-то забыл. Ну-ка давай, сбегай, приведи, кого ты там забыл. И вот такова вот полная природа милости.